Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у неділю, 31 серпня о 18.30. Назви, друзі, очікує просто якийсь неймовірний футбол. Просто якийсь неймовірний матч. Друзі, на нас очікує. Третій тур. Ліверпуль. У в дома, на Энфилде, чинный чемпион Англии, принимает лондонский Арсенал Микели Артети Команда, которая другую позицию. И сегодня я хочу поговорить про Арсенал Микеле Артеты и про Ливерпуль Арнес давай Давайте просто по порядку. 43% да, вважають, що переможе Ліверпуль, 30% вважають, що Арсенал, та 27% вважають, друзі, що матч завершится в ничью. Ливерпуль трішки вважає тут фаворитом. Що беремо останні 5 матчів, то тут, в принципі, рівновага. У Ливерпуля. дві перемоги, дві нічих, одна перемога Арсенала. Але Ливерпуль, да, обіграв Арсенал, це, правда, був товариський матч. Ну, брат, брати такі офіційні матч, то, в принципе такие знаете такие ровные был в футбол Тут, знаете в принципе ливерпуля и Арсенал команды были такие равные все могущественная 24-й турок Ливерпуль 2 перемог Арсенал автогол Кивера голу из Адеса принесли Ливерпулю перемогу 4 -го лютого 24 24-го Арсенал перемагает в на 3-1. До в сезоне 23-24 Ливерпуль и Арсенал также били за чемпионство. Тут еще был Манчестер Сити. Взагалі уникальный сезон. Манчестер Сити, Ливерпуль и Арсенал долгий час били за чемпионство. Арсенал здобув перемогу 3-1. Тогда Арсенал, я помню, проигрывал э, в 5 очках Ливерпуль. Ливерпуль был лидером э, к лютому месяцу. Да? И все перемога Арсенала дала я как раз возможно командным скоротить отрыв от Ливерпуля. Арсенал проиграл ту чемпионскую гонку Сити. Арсенал опустил в другую позицию. Ливерпуль был третьим, Сити первым. У 24-25, ну да, до речи турецкого матча, прошел серпня 24-го руку Ливерпуль обиграл Арсенал. Да, Ливерпуль обиграл Арсенал 2-1. Мохаммед Салах, Карвалия забили за Ливерпуль, за Арсенал Кайхаверт забил. Ну и в сезоне 24-25 команды были за чемпионство. Две ничьи. 27-й Могожов, 24-й На Эмериц команды расписывают ничьи Бука Сако, Микель Мерина за Арсенал забивали. За Ливерпуль Верджил Ван Дейк, Мохаммед Салах. На Инфо 19 -го травня уже 25-й так уж 2-2. Кудигак по с Диас э -э Ливерпулю правого у два мяча. Но Арсенал взорвал в камбэк. Габриэль Мартинелли, то и таки Микель Мерина забивал. Вот. Ливерпуль чемпион, Арсенал был другом. Вот. загали уникальная история. Арсенал три сезона подряд э, занимает другую позицию. То там был Сити, э, просто невероятный, если 22-23, в принципе, с таким-то Сити на дистанции было бу дуже важко. В Соне 23, Арсенал был дуже там близкий. Два очка команда проиграла Сити. Помним, в матч матче Сити, когда у Сона был выход. И если бы забив бы Сон, то, в принципе, все могло бы выйти на користь Арсенала. что нам пощастило. В сезоне 24-25, нібито бы, Сіті, Сити, да, в них такой криз. А тут Ливерпуль набирает обороты. Не абсолютно заслуженное чемпионство Ливерпуля. Ливерпуль на это чемпионство абсолютно 100% процентов команда заслужила. Сезон снова сезон 25-26. Снова арсенал, один из претендентов на чемпионский титул. Да? На чемпионство арсенал, один из главных претендентов. Ливерпуль, чинный чемпион Англии. 100% явный фаворит Ливерпуль за всема там и там эксперты. Тут Ливерпуль, в принципе, уважает фаворитом на победу в премьер-лиге, в принципе, есть все шансы, что Ливерпуль свой титул может защитить. И здобути 21-й титул в премьер-лиге, обогнать Манчестер Юнайтед. И еще что Ливерпуль это может сделать. То есть в неделю у нас будут встречаться, на мою думку, две такие готовые команды к чемпионству. Сити пока еще не изразумело. Челси, да, выиграла клубный чемпионат, эта но такая же молодая себе ж и еще Ливерпуль да у Ливерпуль також ну, новые футболисты команда трешки меняется но все одно костяк команды той же самый Ливерпуль из правде как один из главных фаворитов на чемпионство но ну, и Арсенал тоже, Арсенал тоже претендент на чемпионский титул а, тому в деле у нас, справді, супер матч. Две команды, которые бьются за чемпионство, и уже одразу ж такая битва на третий тур приходит, где Арсенал и Ливерпуль, две команды, да, претендент на чемпионство. Вообще что значит, это не чемпионский матч, как бы результат там не завершился, зачем еще? Стики третий тур, то есть, еще играть, то играть. Но все одно, друзья, подивитесь этим матчем, дуже прям, друзья, цикаво. А вот. У Ливерпуля, до речи, у Ливерпуля Алекс Макалистер под великим питанием. Фринпон точно не играет. Байчетич под питанием. Вероснова под питанием. Мартин Эдгар Бен Уайт. Кай Хаверц, Букая Сака, Нер, Георг, Габриэль Жизус точно не допоможет Арсеналу в неделю. Арсенал Ливерпуль одни из первых команд, которые добыли 6 из 6 возможных у там 4, ну тут только Тотнем, да, Тотнем, Ливерпуль, Арсенал, Пока общей команды, которые имеют по 6 очок. А, Ливерпуль здобув в дуже важку перемогу над Борнмутом там на Энфилде. Причем, таки, Ливерпуль выиграет за рахунком 2-0, ничего беды там, в принципе, не предвещало. Ну, Борнмут быть, камбэк, дубль семейный оформлен, но все-таки Федерика Кьеза забивает Федерика Кьеза. И Мохаммед Салах еще додает четвертый мяч и 4-2. Потом была перемога над Ньюкаслом. Також Ливерпуль выиграл два мяча Ньюкасла, выигрывается. Ливерпуль на 90 плюс 10 хвилині забивает Рион Гумоха. Ливерпуль такие две важкі перемоги, но не главное результат. И Ливерпуль пока что этот результат здобуває, хотя нелегкий матч. Что против Бома, то что против Ньюкасла. Для чинного чемпиона премьер-лиги. Арсенал такой был не с уз на этот новый Важка перемога 0-0 по игре Манчестер там на поразку не награв, ну, такой же на главных три очка. Арсенал их сдобуł, здесь команда перетерпила, ну и разгромила команда лиц 5-0 и пока что после двух туров Арсенал лидирует в Премьер Лиге. По ходу команда команды Артети после двух туров находится на первой позиции, но снова тросится, только первый тур. И зачем еще чемпион тут может меняться? А, вот, тому, друзья, как так. То так до в вересне, там Берн, Левертон, да, Кристал Пелос, Ливерпуль, ну еще будут там Лига Чемпионов, Командую своих суперников дизналась. Ливерпуль, Арсенал, да, друзья. Друзья, Арсенал, дуже важкий, очікує вересень месяц. Двіця, Ноттингем Форест, Манчестер Сити, Ньюкасл. Ну, тут такий, знаете, важкий. Очікує вересень месяц на команду Микеля Артет. Ну, в будь случае, Тут кожен супер нелегкий, бій може дати будь команду. Легких матчей в Прем'єр лігі, ты да взагалі легких матчей не буває. А, Тож, друзі, до думок переходить, давайте. Ну що ж, чего очікую я? Друзья, очікую суперфутбола. Ливерпуль дуже команда мотивированная, наверное, слот. Да, а, Ливерпуль хочет выиграть чемпионство. Ливерпуль, извечная, хочет захистить этот Ливерпуль хочет добудить чемпионство. Извечная, что Ливерпуль, я думаю, сама мотивация. Да, еще раз друзі, нагадаю, да, что ведь было сюда тем летом, да, да какая то новина. Ка катастрофа, просто катастрофа, ребята. Трагедия, да, 3 липня. Диогу жота, да. <свы> вы Знаете, друзья. Дурится более че справді сгадываты. Трагедия. Диогу жота и. Зачем еще Ливерпуль играет за Диогу? И Ливерпуль хочет выиграть за диогу жоту. Ливерпуль хочет выиграть абсолютно все за Диогу. И сейчас что Ливерпуль налаштовывается дуже сильно на этот матч. Я думаю, что зав... на Энфилде будет неимоверная поддержка. И, друзья, я ожидаю невероятно эмоционального футбола. Ну и Арсенал такой же приезжает на Энфилд со своими задачами, со своими целями то я думаю, что мы побачимо очень дуже високий рівень футбола. Ливерпуль и Арсенал две найкращі, дві одні з найкращих команд в премєр лігі А можливо, навіть і найкращі, ну хоча і Челси, Тотнем Сіти, ну одні з найкращих. Да будемо говорити одні з найкращих. Це Ливерпуль і Арсенал 100%. И І звичайно, що Ливерпуль і Арсенал бьются за чемпіонство, і Цей матч він нічого, не дасть. хто топ там на переміг, як там, або ничья. Ну, щоб не, там, не відбулося, ну, ми прекрасно розуміємо, що це, це тільки серпень місяць. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Все тільки в травні, я думаю, буде вирішувати з друзі. Ще грати і Ну, при цьому ж таки все одно, знаєте, вже в третьому турі ну, такий матч він дуже багато чого коштує. Очікую супер футбола и вид Ливерпуля и вид Арсенала я учикую хорошего футбола потому что команда дуже высокого рівня, команда рівня дуже высоченного а Арсенал дуже здорово підсилився. Ливерпуль пицилуется команда Арнаслота возможно вообще будет Александр Исак у Ливерпуля возможно э, да потому что Ливерпуль э по стане информации готовится идти в банк Ливерпуль. Ливерпуль хочет подписать шведского нападающего. Ну и також Ливерпуль хочет подписать защитника Кристал Пэлас. Гей, э, гехи. Э, ну и тому и Ливерпуль еще хочет пиццу, то есть а Арсенал хочет подписать НКП с Байера. То есть по стане информации. А, ну что ж, две прекрасные команды, Ливерпуль, и Арсенал, прекрасные команды, которые играют в атакувальный футбол. Не, Энфилде думаю, мы учикуем. Я учику от футбола с боку команд, атака на атака, момент на момент. А, думаю, все-таки Ливерпуль трешки будет больше мат инициативы, все-таки Ливерпуль играет в дома, все-таки Ливерпуль на Энфилде, все-таки Ливерпуль играет на Энфилде все-таки Ливерпуль играет на а все-таки на Эльфилде будь суперник, будь-то Арсенал, будь-то это Мадрид, да, вот, важко играть будь-якому супернику. Я думаю, что обе команды забьют, и первая моя думка, это обе команды забьют. Ну и, друзья, друга моя думка, кому я веду перевагу, Ливерпулю или Арсеналу? Друзья, я веду перевагу команде... Ливерпулю. Я веду провагу чинному чемпиону. Друзья, веду провагу чинному чемпиону Англии. Я думаю, что Ливерпуль на Энфилде, ну, перед моему в булевальниках на Энфилде, да Ливерпуль, в принципе, и так редко, когда проиграет. Uh, да. Я все-таки, друзья, думаю, что Ливерпуль точно не проиграет Арсеналу. Тут я в прямо что Ливерпуль не проиграет точно Арсеналу. В 100% Ливерпуль не проиграет Арсеналу. Все-таки на Энфилде Ливерпуль есть мотивация. Ливерпуль хочет победить Арсеналу на Энфилде, звичайно, тут есть. и за жжет, тут, знаете, мотивация просто зашкаливает у Ливерпуля. І все-таки, друзі, думаю, що точно Ліверпуль і Арсенал не програє. Це перша думка і друга моя думка. Ну так, да, да. перша моя думка обидві команди забіг, друга моя думка, да, Ліверпуль як мінімум не програє. Тобто в мене дві думки. Обидві команди заб'ють, Ліверпуль як мінімум арсенал не програє, і який, друзі, думаю, рахунок. Дивіться, мені чому серце підказує, що Ліверпуль. Якусь перемогу 2-1 сдабу над арсеналом. Вот все-таки, друзья, веду перевагу. Тут я Ливерпулю. Тут чемусь мне, друзья, прям сердце подсказывает, что Ливерпуль на Энфилде с великой долей я арсенал, я думаю, обіграє. Я думаю, еще Ливерпуль обиграет Арсенал, но ну, зачем еще с минимальным рахунком, думаю, 2-1. 2-1 в равной битве, Демоменты где моменты будут там в Арсенал Ливерпуль, думаю, еще Ливерпуль 2-1 переможе. Думаю, 3 очка будут за педопечными Арне Слота. Но зачем еще цей матч ничего еще не дает, играть-то играть, думаю, еще на деле Ливерпуль, думаю, переможе. Тоже, друзья, обыденные команды забьются. Ливерпуль, я минимум Арсенал арсенал не програю 100%. Я так думаю. Вот такая моя думка на данный матч. Министер Дэчику подсказываю. Ливерпуль 2-1. Дэсик из Буды минимально. Перемога Ливерпуля, думаю, 2-1, друзья, над Арсеналом. Учитель хорошего футбола. Арсенал и Ливерпуль добра. Две прекрасные команды. Ну, думаю, что Ливерпуль все-таки 3 очка заберет с Энфилда. Звук удалим Ничего не выключай. Ну, еще раз возьму, с Сердечко мне предсказывает что Ливерпуль. 2-1, Арсенал. Думаю, какой-то так. Все, друзья, Ливерпулю, Арсенал доброты. Вам, друзья, доброты. Будьте счастливы. пока, будьте счастливы.